Меня зовут Крым, я командир танка и сам командира роты по работе с личным составом в танковом подразделе Крым, что вчера происходило в Широкино? Вчера в Широкино активизировали сепаратисты, как они это любят делать, как только уезжают ОПСИ или какие-то другие организации. Ну вот слышите, опять бьют. Вчера с трех точек они атаковали наши позиции на пляже, били из пулеметов и стрелкового оружия. Нам было запрещено давать ответ из тяжелых видов вооружений. Наши тоже отстреливались из стрелкового оружия, били на вспышки, били на огонь. Подожгли несколько домов, в которых засели сепаратисты. С нашей стороны потерь нет. Вражеские потери уточнены. Да, работали вражеские минометы, 120 миллиметров они проснулись примерно в то же время, что и вражеские пулеметы били по всему сектору, где находимся мы, по всем нашим позициям. И если прекращение огня было объявлено в пол полдвенадцатого, то есть наши прекратили огонь, то враг бил по нам из пулеметов и минометов вплоть до часа ночи. Сегодня у нас потише, продолжаются спорадические обстрелы, которые можно слышать даже сейчас, но в целом это не сравнится вчера с вчерашним.